Здравствуйте, рады мои. Кто нам не рад, тоже здравствуйте. Вот статейка в газетке. Как отличить коронавирус от других заболеваний. И заболевания такие: РЗ, РВИ, грипп, аллергия и ковид, конечно. А симптомы: повышение температуры, кашель, затруднение дыхания, головная боль, боль в мышцах, боль в горле, утомление, диарея, насморк. Ну, вроде все правильно. Так, рады мои, врут. Врут, как всегда. Есть еще один симптом. Это без симптомов, рады мои. Без симптомов. Человек может болеть и не знать, что он болеет коронавирусом. Так вот, чтобы 100% не болеть коронавирусом, те люди, которые чихают, рады мои. Смотрите, видите, чихают, значит не болеют. Так что, рады мои, чихайте на здоровье. Все, ставьте нравлики, не нравлики, пишите отзывы. До свидания, рады мои.